Кури, не кашляй. Не, я когда-нибудь гляну, ну реально придется. Ладно, поехали. Значит, реакция целевой. Всем привет! С вами, как всегда, MSPlay. И сегодня мы смотрим клип, который вышел неделю назад. Так уже надо было уже это. Не, рекомендации у него просто охуенные, кстати. Вот, ну вот. Не кашляй. Атура, попка. Ты охуел? И Джакузи. Ладно, давайте послушаем. Давай. Первый раз сейчас буду слушать. Я уже лайк поставил. Все. Фух, ну что, погнали. Поехали. Лайк уже стоит. Вот все бы так. Вот бы все бы так. Я еще не слушал, но лайк я уже поставил. Вот, ну, это вот, ну, тактика победителей. В одной очкуде, в другой руке вейп. Как я понимаю, тут будет про курение, да? Нет. С чего ты взял? Типа вейп вот это всё. Ну вот эти вейпы, да. Не, но он этим не занимается, это хуйня полная. Что за тип? Ему нужен фейк. Как его зовут? Мне надо с ним общаться. Его зовут MSPlay. Все, MSPlay. Ему нужен бонг, ему нужен бонг. Бля, ему так похуй, сука. Он просто охуенный. Ну типа, я забайтился. Не то, что он школьник, а из него прям прет харизма. То, что он развалился, ему поебать вообще. Кальянщик, пока Кен блюет, он настоящий растафаращ. Глаза по дыму, хата в дыму. Это похоже на кальян рэп. Не, ну я... Ну... как-то где-то слышал, похоже. Но похоже на кальян... Мияги. Я в нем тону, люди замут, плюс нюз за губой. Ну я бы чуть-чуть бы поспорил, но в принципе, ну типа... Ну в принципе, да. Ему хватит, пожалуй, нахер айкос и глоб. Воняют бомжами. Кури, не кашляй! Кури, не кашляй. А тут назвали так, просто не кашляй. Блядь, да, вот тут, сука, заметил отсылку. Жестко. Жестко. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Не, ну дроп крутой. Не, дроп реально нормальный. Стинт вот не разбирается. Или кто там говорил то, что хуже дропа, блядь, он в жизни не слышал. По-моему, Стинт. Вот я считаю, вот видите, у него есть наушники. Все как бы. Шишки или папиросы, если на кассе спросят возраст, говори. Бля, было бы прикольно, если бы он как Мелшер, который говорит, типа, я в первый раз слушаю, и потом, девочка Wednesday, блядь, просто сел бы, начал бы подпевать, такой, бля, в первый раз вообще. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет, есть только пу-пу-пу-пу-пу-пу. Без дрики имя хотя бы. Ой, пятерочка. Здорово, целевая! Привет, братан! Привет, это ты меня снимал в раздевалке, блядь, в качалке. В поисках смеха куда-то поехал. Скр! Как капитан Морган, но из пиратского. А будет по, ну то есть по, ну по контенту, то есть по тексту, по клипу, комментарии. Он посмеялся над самыми ужасными строчками. Над самыми нахуй ужасными, блядь. Чтоб она замигала, я перейду на дарксайд ради твоих двойных яблок. Ты крошка пушер, так пушми, что там в пушистой. Блядь, нахуя мне стыдно за то, что он именно над этим моментом посмеялся. Это ужас. Заначка сравнения с тобой, подружки. Галимая без тобой. Но он разбирается. Он тоже... Блять, как там, зачем-то веселым куда-то поехал, хотел найти клад свой, как капитан Морган, да? Свой колол так горяч, весь табак ты сожгла, лишь тобой, это факт, курю без муштука. Вот, блять, вот эти вот Игорь вычислил, Игорь сделал расследование, то, что все, кто нам плохие комментарии писали под этим треком, им на самом деле, ну, типа, заплатила ЛПшка или там кто-то, ну, то есть это хейт-рейт был на нас оформлен, вот, и вот видите, человеку нравится, у него есть наушники, вот, и все, ну, типа, он разбирается в музыке, очевидно, его раскачало. Чашку убивает.
башку я забью, не выживаю. Земля перенаселена, курим ради выживания. Пока дед купался, спиздил амурка. Это ради него, кстати. Да, это, кстати, еще одна из отсылок, да. Можно было запикать как угодно. Обычно там запикивают, ну, в тексте 1-2 буквы. Вот, но здесь были запиканы специально, чтобы реклама. Заметьте, SP5, да, 5 звездочек, SP5. Отсылка нахуй. Мильчер. Ну да, вот это Мильчер. Впервые опустил. Ну, это какой-то попуск, его все скипают. Я там видел, там просто по вот этому. Его все это убирают. Угу. Потом еще не раз это сейчас надо делать? К счастью, до сих пор пока не в курсе органы. Я в этом деле далеко. Гля! О, спалился, блядь! Прикурить любому, подходи поближе. Не, ну прям весь этот, простите, весь релиз хита просто говорится про курение, прям про вейп, вот это все. Ты, кстати, не знал. Это, ну, и он расстроился. Как вы видите, он стал грустным после этого факта интересного. Ладно, мне сказали, надо срочно посмотреть в модераторскую конфу. И там что-то мега смешное должно быть. Я не имею права это показывать. Это нельзя показывать. Блять, это он. Это он. Ну, мне кажется, все видели это видео, просто его нельзя показывать. Но это он, я уверен. Да. Это правда. Бля, это он. Зацените. Теперь она мой личный поставщик жижи. Ну, слушай, это понятно, чё. Блять. Писечные жидкости. Кури не кашляй, парень, кури не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Кирилл, что с твоим голосом? Взрывала башню, это отсылка, когда, ну, короче, такой маленький самолетик. Ну, там, и там видео есть. Видел? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после имперданул. Он заранее посмеялся, он слышал. Он заранее посмеял. Не заметил по запарке электронки между пальцев, будто когти росомахи. Значит, подписчики рассказывают тоже отсылки, истории жесткие из жизни. Я пришел, собственно, к Атура в подвал. У них в подвале, блядь, ну, у них рэп-подвал, короче. Там пианино стоит, я там еще тренировался петь. И... ну, вот сейчас у меня есть 2 вейпа. А обычно у меня было, ну, вы видели, дохуя вейпов. Я там 3 килограмма вейпов отдал этому Андрею Остеру. И я всегда их с собой в сумке носил, чтобы всегда были разные вкусы. И я реально вот так вот сидел, и плюс тут еще вейп. Ну, вот так вот я сидел. Вот. И из-за этого появились вот эти строчки, они прям вот в этом подвале появились, потому что я просто вот так вот сидел, вот разные вейпы вот так вот посасывал чисто. Это так было, блядь. Набираю, выдыхаю, исчезаю в облаке, словно я Бэтмен после драки. Не, ну нормально. Нет, ну нормально, в принципе нормально. Нормально, разъебал нормально. Я, видимо, понял, чей это подписчик. Он больше всего меня комментирует. Кстати, отсылка, заметили, да? Еще раз, сука, если там будет что-то не смешное, я снимаю с тебя модерку. Я не буду это показывать, долбоеб ты, ебаный козел, нахуй! Я уже поняла. Сейчас курим танш, аверпаками, но было всякое. Бегали сиги, все по карманам, друг батя заставит их сесть как бананы. Уикенд смолил часто, он знает и вкус. Попробуй мою жижу, это арбуз, а это блуберри, минт, эппл, кола. Тут лишь глицеринчик, какая смола. Вот это прям реально почти как рэп. А все остальное как говно, а это рэп, блядь. Чё, блядь? Чё, блядь? Вот этого можно скипнуть, Милшер. Бедный пятерка. А чё я? Да, я бедный, потому что, блядь, мне приходится вот это вот слушать, блядь.
Вот от этого человека, вот эти вот его куски. Вы знаете, как я страдал, когда он записывал это? Заставили. Я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что Париж. Не, вот это прям смешно. Спасибо, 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 спасибо. Да, прям смешно, все. Или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Сюда! Блять, ужас нахуй, блять. Если я его на донаты поставлю, меня забанят. Спалился, все, он не выдержал, понимаете? Ну, он хотел сделать вид, что он, ну, не знает. Но уже вот такой охуенный трек, что желание подпевать. Кури, не кашляй. Разъебало, разъебало. Так. Норм. Норм. Мне понравилось. Так. Мне очень понравилось. Думаю, сделать остальные реакции на их песни там. Это надо. Это не надо.